Всем привет! С вами Любомира, таролог из Одессы. Я приветствую всех друзей моего канала. Я желаю всем мирного неба, добра, любви. И хочу сегодня предложить вам такой расклад. Почему-то вот мне вот в воздухе как бы пахнет переменами. Знаете, вот почему-то, я не знаю, как кому, напишите, пожалуйста, в комментариях, как вы чувствуете. Вот почему-то мне кажется, что сейчас мы стоим на пороге каких-то очень значительных радикальных перемен в нашей жизни. Не знаю, почему мне такая пошла энергия. Ну, мне что-то кажется, что многие ощущают вот именно вот этот воздух перемен. А давайте посмотрим. Хочу такой расклад предложить вам. А на пороге каких перемен мы стоим? Что это за перемены? Что внесут они в нашу жизнь? И какие энергии сейчас вот усиливают нас? Что нас блокирует? Что нам мешает? Вот я хочу такие вопросы, чтобы мы рассмотрели. Да, мои хорошие? Потому что перемены 100% идут в нашу жизнь. А мы должны как бы к ним быть готовы морально, психологически, физически даже. Поэтому давайте будем смотреть такой расклад. На пороге каких перемен мы стоим. Итак, смотрим. Ваше душевное состояние сейчас. Как вы воспринимаете сами себя сейчас? Так, чтобы нам было видно все. Да, по-моему, так хорошо. Какой истинный образ вашей души сейчас? Как вас видят высшие силы? Как вы живете сейчас? Какие энергии вас усиливают? Что блокирует и мешает вам в продвижении вперед? В чем вы совершаете ошибку? Что нужно исправить? И теперь посмотрим совет от высших сил. Что нам скажут карты? И еще, знаете, что, мои хорошие, благодарим эгрегор колоды Таро Ленорман. Я специально взяла такую двойную колоду, потому что у нас будет больше информации. И я все-таки хочу еще взять совет от высших сил, которые нам передадут через оракул Архангела Михаила. Очень мне хочется сделать почему-то такой расклад на такую тему. Это же интересно, да, разобраться с самой собой, поговорить с самой собой. Итак, благодарим эгрегор Архангела Михаила. И будем теперь смотреть. Итак, ваше душевное состояние сейчас. Ну, я вам хочу сказать, что по состоянию на сейчас вы, возможно, у вас сегодня проигрался так день, что вы были где-то в гостях. Возможно, вы отмечали какое-то событие в таком как бы узком кругу. Возможно, вы ну вот какие-то результаты вы достигли в рабочей сфере, и у вас был повод отпраздновать. Вот такое вот душевное состояние сейчас, когда
вы в состоянии удовольствия от ну, вы провели время в приятной компании, и у вас такое приятное послевкусие от общения с приятными людьми, с умными людьми, потому что с дураками не очень-то интересно разговаривать. Вот такое. Еще по этой тройке кубков может проиграться еще такая энергия, как бы вы не были втянуты в любовный треугольник. Потому что видите, как на карте прорисовано две девушки и один парень. Тут тоже как бы надо будет обратить внимание. У кого-то, возможно, вы знаете о том, что у вас любовный треугольник, или вы можете вот-вот узнать об этом. Итак, как вы сами воспринимаете себя сейчас? Ну, вы считаете, что вы живете правильно, вы живете по традициям, вы соблюдаете какой-то порядок в своей жизни, у вас есть какие-то правила, которые вы сами не нарушаете и не позволяете другим нарушать ваши правила. Вы человек, возможно, верующий, возможно, вы обращаетесь с молитвами к высшим силам, потому что вам, видите, как есть покровительство от высших сил. И вы считаете, что, в принципе, вы живете, ну, по законам Вселенной, по законам Божьим, что называется в религии, да? Поэтому вы считаете, что вы поступаете порядочно, экологично в отношении других людей, и поэтому вы даже как-то больше чем уверены, что если вы поступаете так экологично с людьми, с природой, с окружающим вас миром, то и мир вам будет зеркалить вот так же. Вот вы вот так себя воспринимаете. Вы знаете, что ваша совесть чиста, что вы всегда готовы прийти на помощь людям, которые нуждаются. И вы такой человек, знаете, отзывчивый. Если кому-то нужна помощь, вы всегда поможете, придете на помощь, вы не отвернетесь, чего бы вам это ни стоило. Вы такой человек душевный, знаете, к вам могут обращаться за советом, к вам, вы всегда, если вы в какой-то теме разбираетесь, да, то вы эти знания не будете держать при себе. Вы, если вас попросят, вы будете делиться со своими знаниями с людьми. Поэтому по этой карте вы можете быть профессионалом в своем деле и очень грамотным профессионалом, толковым, потому что вот по этой карте идет человек очень образованный, который имеет большой опыт в жизни, и он всегда готов поделиться, то есть он не жадничает, не скрывает информацию от других, он готов поделиться, он готов передать свои знания молодому поколению. Вот как-то так вы себя видите. А давайте посмотрим истинный образ вашей души, вашего «я». Какой истинный образ вашей души и вашего «я»? Тройка пентаклей и медведь. Истинный образ вашего «я», вы действительно такие, по тройке пентаклей, вы действительно такие профессионал. Вы человек, который умеет сорганизовать, что ли, как работу, план действий. Вы человек организованный, собранный. У вас всегда есть идеи, есть какие-то инсайты. Вы всегда готовы действовать. И по карте «Медведь» вы человек такой сильный, целеустремленный, это истинный ваш образ, да, вашего «я». Вы такой человек, который готов защитить не только себя, вы готовы защищать по карте «Медведь» и покровительствовать людей, которые
вы считаете нужным, это могут быть ваши дети, внуки, это могут ваши быть родные, близкие вам люди по этой карте. И вы готовы быть ихними покровителями, защитниками, то есть не только себе помогать, а и людьми, которые для вас дороги, понимаете, это могут быть родные, близкие люди. Вот так, вот это ваш истинный образ. Мне кажется, великолепный образ, ваш истинное «я». А давайте теперь спросим, а как же вас видят высшие силы, сам Творец? Высшие силы вас видят человеком, король кубков, это когда вы человек, который умеет совладать своими чувствами, эмоциями, он умеет держать себя в руках. Это человек, который знает, кому дарить свое тепло, свое внимание, свою заботу. Но это человек такой, знаете, который умеет позаботиться о родных своих, о близких людях и дарить им теплые положительные эмоции. Вот видят вас высшие силы, что вы уже достаточно, ну как вам сказать, опытный человек, что ли. Вы умеете любить, вы умеете дарить тепло, любовь, заботу тем людям, которые вам по душе. И еще вы умеете управлять, самое главное, своими эмоциями. Вы умеете сдерживать себя, когда это нужно. Вы умеете ярко проявлять эмоции, когда это нужно. Вот так вас видят высшие силы. Вы знаете, как актеры в театре, они вам сыграют любую роль. Вот и вы такой человек, что вы никогда не показываете, если вам больно, если у вас тяжелое состояние души, вы никогда эти эмоции не выплескиваете на других. Вы умеете ими совладать, и вы всегда будете улыбаться, даже тогда, когда у вас, возможно, на душе кошки скребут и хочется, знаете, кричать, рыдать, плакать, но вы не покажете этих эмоций, вы умеете этими эмоциями совладать. Вот так вас видят высшие силы. А как вы живете сейчас? А сейчас в вашей жизни по карте «Страшный суд». Вот это то, что я говорила. Какие-то грядут очень судьбоносные, радикальные перемены. По этой карте в вашу жизнь действительно врываются. Это очень стремительно, это резко, это уже от вас не зависит. Понимаете, это не то, что хотите, делаете, не хотите, не делаете, а тут оно врывается, и по страшному суду это как решение свыше. Тут за вас уже наверху все решили, и вы никак не сможете изменить. Вот поменяется ваша жизнь радикально на до и после. Действительно, перемены врываются очень-очень такие сильные в вашу жизнь сейчас. Вот так вы живете сейчас. Вы живете на пороге самых-самых таких радикальных перемен в вашей жизни. А давайте посмотрим, а какие энергии вас усиливают. Вас усиливает энергии любви, энергии заботы, внимания. Вы очень такой человек, вы умеете любить, вы умеете дарить свою любовь тем, кто для вас дорог. Вы умеете, знаете, обмениваться энергиями. Вы человек такой, вот эти энергии любви, такая, ну, не зря же говорят, что энергия любви очень сильная энергия. Любовь, знаете, может перевернуть все в своем мире. Из-за любви, знаете, сколько чудесных событий в мире совершается. Из-за любви бывают даже войны развязываются. Из-за любви люди пишут гениальные сочинения,
музыке, в поэзии, да, пишут великолепные картины, потому что любовь окрыляет человека, любовь возносит человека на более такую высокую ступень. И вот эта энергия любви, это энергия, когда вы умеете делиться своей любовью, своей энергией заботы, внимания о своих ближних, вот она вас очень сильно усиливает. И, знаете, люди же считывают друг друга на уровне энергии. Вот этой энергией вы привлекаете в свою жизнь любовь, людей, которые понимают, что такое человек, который умеет любить и который умеет дарить другим свою любовь. Поэтому вас обязательно по этой энергии, естественно, оценят в жизни. А давайте посмотрим, а что блокирует и мешает вам в жизни? Что вас блокирует и мешает в жизни? Туз жезлом. А по тузу жезла, вы знаете, вот такое впечатление, что вы как будто, вот вам Вселенная может давать шансы. Очень часто вам Вселенная, высшие силы, как дают шансы на любовь, на такое развитие в материальной сфере, в какие-то вам... Но вы почему-то очень часто по тузу жезлов вы можете как в какой-то спешке, что ли, пробегать мимо своих шансов, не замечать их, не брать. Я тут прямо хочу спросить. Я хотела, знаете, что спросить? По страшному суду, какие это перемены? Вот на то, что до и после, а теперь я все равно хочу сказать, узнать, пусть нам скажут, в какой сфере эти перемены будут. Это первое, что я хотела спросить. И сейчас я спрошу по тузу жезлов. Что же такое упускаете вы со своей жизни, что оно вам мешает и блокирует? Вот то, что вы упускаете свои шансы, но я потом спрошу, по какой причине. А это я хочу спросить по страшному суду. Какие, в какой сфере эти перемены? Что есть в этой карте? О чем это? Ну, здесь говорят, что да, у вас идут какие-то перемены, вы будете делать выбор, хорошо. Еще, что они нам хотят сказать? Да, вы получите какое-то известие, причем это известие какое-то вам несет, знаете, у вас перемены будут к лучшему. Вы выходите, вы получаете известие, вы делаете выбор свой, вы хорошенько анализируете ситуацию, потому что вам приходит известие по карте письмо, это Ленорман нам дает. И здесь шестерка жезлов, это вы выходите, знаете, как на дорогу победителя. Хорошо, вы можете нам сказать, хоть в какой сфере это будет? Это будет в чувственной сфере, это будет в эмоциональной сфере. И смотрите, вот помните, я вот вам вначале сказала, ваше душевное состояние сейчас. И здесь вот это мне тройка кубков сказала, что, возможно, в вашей жизни присутствует любовный треугольник. То есть вы в паре не вдвоем, а втроем. И поэтому, а здесь я спрашиваю, а в какой сфере перемены произойдут кардинальные, потому что по страшному суду кардинальные перемены, то есть так, как было, уже не будет. Это все разрушается, и это уходит в прошлое. А я спрашиваю, в какой же сфере вы выходите победителем, вам известие, вы делаете выбор, вы выходите победители. И говорят, что вы снимаете, это касается чувственной сферы. Семерка кубков – это вы перестаете витать в облаках, это вы снимаете розовые очки, это вы выходите из иллюзий. Кто же эти иллюзии на вас тут навевал? Кто это? Ну,
я так понимаю, что раз любовный треугольник это какой-то мужчина, и тут вы понимаете, вы выходите с иллюзии, но для вас это будет не пройдет так безболезненно, потому что десятка мечей говорит, что вот это известие, когда вы узнаете, что вас втянули в любовный треугольник, что вас обманывали, это вас выбьет, что называется, из тапочек. Вы выходите с иллюзии, но вам будет больно. И по десятке мечей, это, знаете, это очень больно. Это хуже, чем есть не будет. Но чем хорошо десятка мечей, что вы как-то заканчиваете этап этот в своей жизни по десятке мечей. Вы, я так понимаю, ставите точку в этих любовных треугольниках. А теперь я хочу спросить про туз пентаклей. Мы спросили, что блокирует и мешает вам. И тут нам туз пентаклей, туз жезлов, извините. Я хотела спросить, ну это вам мешает то, что вы как-то не берете, что ли, свои шансы в жизни. И я вот хотела спросить, а какая причина, что вы их не берете? Почему вы их не берете? Шестерка пентаклей. Видите, вам тут дают помощь. Высшие силы вам протягивают как помощь. Вот эти шансы, высшие силы вам протягивают помощь, хотят вам помочь, а вы их почему-то не берете. И вот это вам мешает, что... Вот, мне пошла информация. Смотрите, вы эти шансы не берете, потому что вы почему-то считаете, что вы сами справитесь. Вы отказываетесь от помощи высших сил. Не верите, что ли, высшим силам? Нет, хочу еще спросить. Почему? Почему? Видите как? Почему? Потому что, я не знаю, четверка пентаклей, это вы считаете, что у вас и так все хорошо, вас и так все устраивает. И вы знаете, а на самом деле вам говорят, что четверка пентаклей это стабильность. Да, в вашей жизни есть как бы все необходимое, ваши базовые потребности закрываются, но вы отказываетесь, знаете, вы отказываетесь от прямо какого-то рога изобилия. Вам даются шансы, а вы отказываетесь, вы как-то пролетаете мимо. Вы считаете, что вы вам всего достаточно, и вы даже вот от этой помощи отказываетесь. А высшие силы говорят, не отказывайтесь. Если вам высшие силы дают помощь, то не отказывайтесь, принимайте ее и благодарите, и двигайтесь вперед. Знаете, есть такая поговорка: дают бери, а бьют текай, да? Поэтому вот это вам такая, как идет подсказка. А теперь я хочу посмотреть, в чем вы заблуждаетесь сейчас. А вы заблуждаетесь в том, что по восьмерке пентаклей, и тут еще и коса. А вы заблуждаетесь в том, что вы вот вам нужно вот это как бы заблуждение из своей головы убрать, что вы почему-то считаете, чтобы достигать своих целей, вы должны сами очень много работать, трудиться в поте лица. А карта говорит, что вы должны, по карте коса, которую дает нам Ленорман, что вы должны резко поменять свое мнение, потому что не всегда нужно вот так вот в
поте лица трудиться. Большие деньги не приходят, знаете, когда вы изо дня в день ходите на обычную работу, когда вы в рутине. Да, это деньги, но это деньги на такие, знаете, базовые потребности. Это денежки на каждый день. Но таким методом, когда вы так изо дня в день трудитесь, рутина, одно и то же, то вы больших как бы денег не заработаете и больших высот как бы не достигнете. Вот такая мне почему-то идет информация, что вы должны кардинально поменять свое мышление в своей голове, что вот тяжким трудом только нужно зарабатывать деньги. Оказывается, нет. Оказывается, нет. Деньги должны приходить легко. И они будут приходить вам легко тогда, когда вы будете делать то, что вам в удовольствие, то, что вам нравится. Вот вы, когда будете идти по пути своего истинного предназначения, потому что когда человеку нравится, когда человеку в удовольствие работа, да, это тогда, когда это его истинное предназначение. Я, кстати, вам сделаю когда-нибудь расклад на ваше предназначение, просто интересно. Тут же можно и спросить, а какое... Вот иногда люди не знают, а вот как мне узнать, а вот какое у меня предназначение? А вот я могу посмотреть, кстати, обращайтесь на личные консультации, потому что это, конечно, нужно, потому что у каждого человека свое предназначение, да, в этой жизни. Поэтому лучше такие вопросы смотреть все-таки на личных консультациях. Но у каждого человека, поверьте, есть это личностное предназначение. И вы знаете, иногда человек может закончить 3 института, а это все не его, а потом заниматься каким-то творчеством, найти себя в том, что ему нравится. И тогда только человек будет, во-первых, получать удовольствие от того, чем он занимается, а во-вторых, человек тогда... как бы ему дается все легко, и деньги приходят легко, и в удовольствие все, понимаете, вот такое. Поэтому вот карта так сказала нам сегодня. А в чем вы совершаете ошибку? Вот, видите, это вот мы только-только проговорили, а здесь идет карта десятка жезлов и плетки метла. Это вот только я говорила, что вот когда вы тяжело все взваливаете на себя, взваливаете, 2-3 работы хватаетесь, вот все взвалили на себя, когда вам тяжело, уже просто невыносимо тяжело. Вот вы в этом совершаете ошибку, что вы не умеете делегировать как бы обязанности, возможно, на членов вашей семьи. Вот вы как тягловая лошадка, все на себя взвалили и потянули. И у вас даже мысль не приходит в голову, что это могут сделать, например, дети, это может сделать муж, если у вас есть семья, да. Другое дело, если у вас вообще некому делегировать. Вот это такое. И все равно карта говорит, что ищите свое предназначение, потому что вам не должно деньги не должны приходить тяжело. Деньги должны приходить легко, деньги должны приходить с радостью к вам, с удовольствием вам в руки. И карта, смотрите, еще тут метла говорит, что вы как по плеткам, вы как наказываете сами себя, вот так вот взваливая на себя непосильные ноши. А карта метла говорит, что пора выметать вот это из своей головы, из своей жизни. Вот в этом вы совершаете ошибку, что вы чересчур много на себя берете, взваливаете, и вам кажется, что чем больше вы будете работать, тем лучше вы будете жить. Нет, если вы будете идти не по своему пути, не по пути своего предназначения, вы больших результатов не достигнете, поверьте. А давайте посмотрим, а что нужно исправить? А исправить карта Солнца говорит. Карта Солнца говорит, что вы должны... Карта Солнца, она иногда говорит о том, что вы должны полюбить себя. Что вы для того, что когда вы полюбите себя, когда вы будете ценить себя, а не обесценивать, вы будете тогда перерождаться, вы будете для всех светить, как солнце, вы будете
ну, достигать высоких успехов, вы будете становиться известной, популярной. Вы, когда исцеляете себя, исцеляете свою душу, вы и для других, как солнце, как целитель. Вот карта солнца говорит, что проявите немножко все-таки эгоизма к себе, полюбите себя, скажите, что на первом месте я. Это как в самолете, да? Маску надеваем сначала на себя, потом только на детей. Поэтому карта говорит, что побеспокойтесь сначала о себе, вот это нужно вам в себе исправить, потому что вы для других о себе забываете. И карта говорит, что вот этот такой как бы эгоизм нужно в себе искоренить, что ли. Вот так вот карты нам говорят. А давайте совет от высших сил через оракул Архангела Михаила посмотрим. А давайте возьмем еще совет от карт. Что карты посоветуют? Как-то дьявол. Карта дьявол говорит, что карта дьявол это, знаете, архетип зависимости. Высшие силы, совет вам от карт высшей силы, мы сейчас оракул Архангела Михаила посмотрим, а совет от карт такой, что бы ни было в вашей жизни, не впадайте в зависимости. Вы не должны зависеть ни от денег, ни от людей, ни от чужого мнения, потому что вы должны ценить себя, уважать себя, не обесценивать себя и не впадать в зависимости, потому что иногда люди настолько увлекаются, допустим, зарабатыванием денег, что начинают как впадать в зависимость, становятся как трудоголиками, света белого не видят, и у них одна цель – деньги, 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 деньги. И когда ты можешь спросить, а зачем тебе-то столько денег? И вы знаете, люди не могут найти, ну хорошо, на базовые потребности, на хорошие условия жизни, ну, на путешествия. Ну, а если человек работает и не тратит на себя, и не дает себе никаких удовольствий, не балует себя, то тогда это, знаете, как зависимость от денег. Или когда человек в отношениях теряет свое «я», позволяет другому человеку не считаться с ним, не уважать себя, обесценивать себя, то это тоже зависимая любовь. Никому такая любовь тоже не нужна. Вот карты вас хотят предупредить, ну, дать вам совет, что вы по пути своего развития будете достигать хороших высот, если вы прислушиваетесь к советам, да, то к вам идут такие перемены в жизнь. Так вот, говорят, что не впадайте ни в какие зависимости. Насколько бы человек вам не был дорог, если он к вам плохо относится, обесценивает вас, унижает вас, не дай бог обижает вас, то нужно из таких отношений уходить, не попадать в зависимости. А теперь давайте смотрим совет от высших сил для вас. На пороге каких перемен стоите. Видите, высшие силы дают вам такое послание. Абстрагируйтесь от ситуации. Высшие силы говорят, что бы в вашей жизни не происходило, какие бы вы ни... Вот бывает, узнаете, да, вот о любовных треугольниках, о каких-то изменах, о еще каких-то неприятностях, то высшие силы советуют, абстрагируйтесь от ситуации, то есть умейте смотреть на эту ситуацию как бы со стороны. Не принимайте все близко к сердцу, не пропускайте все через себя, потому что вы одна единственная, и у вас одна единственная жизнь. Или вы один единственный, у вас одна единственная жизнь. Не забываем об этом. Нужно учиться все-таки абстрагироваться от ситуаций, потому что в мире столько
и боли, и горя, и неприятности. Если все пропускать через свое сердце, то вас надолго не хватит, поверьте. И такая молитва здесь коротенькая. Архангел Михаил, прошу тебя использовать твой огненный меч, чтобы отсечь страхи и драмы таким образом, чтобы можно было сконцентрироваться на знании, что мир повсюду, во мне и в сложившейся ситуации. Видите, послание от высших сил, они хотят дать такое послание, чтобы мы стремились к гармонии внутри себя, чтобы нам прежде всего было гармонично с самой собой, с самим собой. Когда мы, знаете, не зацикливаемся, вот я один или одна, ой, как плохо, боже, какая трагедия. Да нет, научитесь кайфовать сами от себя, научитесь занимать себя, заниматься любимым делом, творчеством, хобби. Тогда вы не будете зависеть от внешних обстоятельств. Ну что ж, мои хорошие, вот такой интересный расклад, я считаю, получился у нас очень сегодня. Я буду рада обратной связи. Пишите, пожалуйста, комментарии, что вы думаете по этому поводу. Ставьте лайки. Ну что ж, и до новых встреч. Благодарим и принимаем, как всегда.